Всем доброго времени суток. Как продлить жизнь вот этой вот подушечки? Она стоит у нас на весте вот здесь вот сзади, вот тут вот в этом месте. Вот так вот. Если вы посмотрите ее в изначальном, как говорится, первозданном виде, вот эта часть, вот эта вот она завальцована, вот видите, как она завальцована, а вот эта часть она не завальцована. И когда мы ездим, мы слышим такие щелчки. Не щелчки, а вот именно вот резиновый вот такой удар при переключении там. Или через полицейского переезжаем, или еще что-то. Так пук-пук. Такой резиновый. Непонятный. Включил первую, тук, удар. Включил заднюю, тук, удар. Вот когда не надо дожидаться, когда начнет щелкать сильно она, уже совсем все здесь разобьет. Просто-напросто берем молоток и вот эту часть подвальцовываем точно так же, как и переднюю. Чуть-чуть убираем ее ход. Она просто-напросто. И если вы ее проверяете, кстати, снизу монтировкой, начинаем давить, она стоит плотно. Вверх-вниз она не шатается. Она именно ходит вот так. Вот такое движение. Вот здесь. Мы здесь чуть-чуть просто подвальцовываем, убираем пустоту. Оставляем, естественно, чуть-чуть свободный ход. Ну, чтобы она не ударялась. Не было свободного хода для удара. И все. Ну да, еще один нюанс. Видите, блестит. Не забываем все смазывать силиконом. Вот у меня подушки здесь стоят. Они стоят родные. У машины 95 тысяч. Я не менял. Стойки родные. Видите? Они мокрые. Потому что все до безобразия просто. Вот пыльник, смотрите. Видите, он такой поднадутенький. Тоже шаровые. Вон они. Видите, тоже чуть-чуть мокренькие. С этой стороны то же самое. Здесь плохо видно, солнце отражается. Ну вот, видно стойку, да. Видите, она такая влажная. Когда меняем масло, берем... Где он у меня? Вот он. Берем просто-напросто вот такой шприц. Набираем в него жидкое масло, какое угодно. Я беру вот такое. Вот такое масло. Обыкновенное, называется индустриальное, которое заливается подъемники, ну, короче, все, что качается, накачивается, туда мы его и заливаем. И закачиваем это масло вот во все резинотехнические изделия. Машина будет ходить до тех пор, пока вы не порвете. Меняете масло, набрали в шприц. Ну, если, конечно, у меня замена масла происходит, скажем так, это где-то 3, может даже 4 месяца. Потому что 3 машины ездим как бы не очень много. Вот, если вы ездите и меняете масло чаще, там, масло в месяц раз, в 2 месяца раз, ну, то можно, допустим, менять через 2, через 3 замены. Не менять, а закачивать сюда. И все, будет все хорошо и замечательно. Вот здесь у меня такие вот дела. Ладно, все, всем пока.